Всем привет! Снова на рыбалке, снова на корюшке, снова в том же месте. На собачке, теперь с толкачом. А у нас сегодня две палатки. Там сидит Ярик. Один товарищ из группы Fish SPB. Что-то мы расставились, приехали с утра. Клев вообще почти нулевой, даже в эхолоте нету рыбы. Не знаю, что сейчас на блеснилку ничего, дергаешь по нулям. Мы здесь вдвоем, с пивом, как обычно. Ну, помаши рукой хоть. Вот. Так что расставили 4 стоячки и 2 блеснилки. О, я сегодня с новой подставкой под эхолот замутил из палки старого крепления от какого-то там планшета держателя с Алиэкспресса, саморез крутил снизу. Все, теперь вкручиваете в лед. Тренога много места занимает, а это просто стоечка, все. Короче, кулибин, как говорится. 2 рыбки поймали, мелкие, блин, я не знаю, я такого здесь еще не ловил. Но только рассвело, не знаю. Ветрище на улице, сегодня до 18 метров обещали, но мы все-таки решили поехать. Надеюсь, нас не сдует. Палатку мы с собой подпираем. Ну, клево, можно сказать, нет. В последнее время что-то вообще как-то печально в этом плане. Ну, посидим. Сегодня у нас короткая рыбалка, надо в 4 часа уже сваливать. А так позырим. Стоечка мне нравится. Просто одна палочка, ничего не мешается. А то тренога, ее вечно нигде не поставишь, так, чтобы не мешалось. Потому что и камера, и эхолот, и низко было, то есть надо было нагибаться. Теперь у меня все это перед лицом. Короче, все круто, ловим. Ну что, рыбка там потихоньку поклевывает на блеснилку. На стоячке вообще что-то метель, ветрище. Я не знаю, сколько он тут, все замело уже. Корыто все в снегу. Не знаю, метров, ну, 10 точно. Постоянно, плюс порывы такие конкретные. Уже тут сугробы намело у нас. А пойдем проверим, что у нас у товарища. Ток-ток. Ну что скажете? Да смотри, он тоже модный, с печкой. Как тебе сказать? Ну хоть и... А он плотву ловит, смотри. Он на плотву переключился. По-честному, корешка ловится на опарыш. Реально мелкая. Ну очень мелкая. Не, мы на блеснилку подлавливаются постепенно. Ну подай-ка. Вот там вроде клюнула вот та. Да, течение появилось. Вот. Да, текуха лютая. Ну, А что, есть опарыши, что ли? так у тебя Если печка опарыш, что если надо, по... я дам. Вот 10 штучек мне. Ну не 10, даже 5. Без проблем. Не сейчас я подаю. Сидит у тебя там Это, что-то. по-моему, корюшинка. Ну-ка, давай посмотрим. По-моему, сошла. Она на опарыша мелкого долбит. Ну там такая... Дай-ка я плотву посмотрю. Ты снимаешь? Да ладно, я пошел, руки мерзнут. Не, я хочу плотву. А то у нас печку фигом, то плотвы наловил. Вот так вот. Ладно, я пошел корешку ловить. Товарищи, ну что, рыбка ходит, но что-то вообще не хочет клевать. Просто тут, я не знаю, даже не уговорить ее никак. Там что-то Ярик ловит плотву. Я не знаю, такое течение сейчас поднялось. Лютое, что у меня блесна ее сносит. И холод даже не видит. То есть рыбу я вижу, значит она где-то подо мной. Но так как блесна, это еще глубина, там, я не знаю, может она на метре от этого места. И я не вижу. Сейчас попробую широкий луч поставить, ни разу им не пользовался. Так-то рыбка ползает. Ветер просто заманал. Тут вся палатка ходуном ходит. Это какая-то дичь. Печка хоть подогревает, потому что на улице где-то минус 5 должно быть сегодня. Плюс ветер, это там вообще ух. И чел стоит, который вот на моей чисто точке. Блин, он без палатки, без всего. Я просто на него смотрим, жалко. Если, понимаю, клев был бы там, чтобы бегаешь, ты его... А клева как такового сегодня очень низкое давление, ниже 740. Поэтому еще, наверное, сильный ветер, низкое давление. Как-то. Но все равно штук 20, наверное, поймали. Ну а что? А что? Лучше так, чем никак.
Ладно, работаем. Там рыба в час по чайной ложке клюет, там 1-2 штуки в час, 3. Замело собаку, трындец тут это из-за палатки, завихрения. Вот тут, наверное, сантиметров 30 уже нафигачило. Здесь все, сейчас будем разгребаться. Корыто все в снегу. Все. Вон что за собакой творится. В рост собаки сугроб. Ой, блин, меня аж сдувает что-то. Офига порыв такой. Ой, да уж. Без палатки мне вообще жалко людей. Мы-то с печуркой, с палаткой, но не знаю, нет. В такую погоду, с таким клевом, это жесть. Ладно, сейчас еще полчаса ловим, да поедем. Ну вот, тестю целую рыбалку, вот эту стойку мою. Здесь у меня вот так защелкивается. Единственный небольшой минус, что палка здесь вот. Смотрите, смотрите, сейчас. Я очень извиняюсь, но рыба. Небольшая рыба в эфире. Сейчас включусь, а то я, блин, не камеру в руках держу. Вот не клевала и клюнула. Блин, вот трындец какой-то. Как камеру включил. Значит, небольшой минус этой стойки, так как в палатке, грубо говоря, плюсовая температура, она передает на саморез внизу тепло, и потихоньку лед подтаивает, и она наклоняется. Ну, под весом эхолота. О, смотрите. Рыба пошла. Ни хрена себе торпеда. Вот это мощь. Видите? Вот так вот. Еще одну новую снасть. Блин, нифига себе такая. Дурында надо. Сегодня протестили еще одну снасть. Просто тяжелые мормышки без всего. И такая там железная, наверное, свинцовая, как золотистая. Подвесили 2 мормышки. Ну, вот, и тоже клюет. У меня как раз есть вольфрамовые мормышки. Я попробую на следующий раз сделать. Будет у меня просто без всего. Снизу тяжелая мормышка, сверху полегче. О, опять клюет. Ладно, включимся. Все, народ, мы собираемся. Нас тут уже задуло всех. Тут сугробы. Ярик тут как это, снежный человек. Снег, посмотри, какой плотный. Снег, да, прям по нему ходить. Тут барханы такие снежные надуло. Особенно вот с той стороны. Уже собаку надуло ростом почти. Офигеть. Я стою выше сапога. Ну, по колено почти. Просто надуло. Ладно, рыбки мы подловили. Сегодня отработал еще одна секретная снасть. Пока не буду рассказывать какая. Я ее еще проверю, еще себе сделаю. Мы просто ее попробовали. Но неплохо себя показала. Так что... Но ветер нас сегодня заманал. Если честно. Сейчас все, надо на берег лететь. Ну что, товарищи. 76 штук мы все-таки уговорили сегодня. Но я думал, что будет раза в 2 меньше, если честно. Ты доволен рыбалкой? Супер снасть работала, да? Секретная снасть. Кстати, на нее, ну, штук 30 точно улетело. Ну, нет, 30, вот железно. То, что в конце только она работала. Все, уже домой, наконец-то. Доехали нормально. Подогрев ручек бомба. Я включил и ехал как человек. Все. Так что такая рыбалка. Надеюсь, к весне ближе будет все круче и круче. А сегодня сильный ветер, низкое давление. Все как мы любим. Всем удачи, пока. Помаши ручкой.